Короче, новая Нива моя побывала у официалов. Тут сливал с той фары воду. Думаю, дай проверю, затянуть. Присматриваюсь, а тут вон такой ремонт какой-то. Интересно, это у меня лопнуло или они решили починить, или это просто сняли, кому-то мою нормальную поставили, а мне поставили эту. Официалы, ребят, официалы. Великие луки. Лада. Доверяйте тачке. Интересно, что еще они мне тут сняли, заменили на бэушное. Кстати, можно, наверное, по маркировке посмотреть. Сейчас поищем.